Храп в поездах. На мой взгляд, классная история, что есть мужские и женские купе. Ну, давайте исходить из двух полов. Неплохо, здорово. Для кого-то более комфортно. Но, на мой взгляд, немножко есть упущение. Давайте, еще сделаем храпящие и не храпящие купе. Ну, честно. Ну, по крайней мере, примерно по такой же аналогии, как с полом. Вдруг получится. Ну, в том смысле, пускай храпящие объединяются, зараза, в один, номер в купе. Я не храплю, но они забодали меня, честное слово. Они же засыпают первыми, а даже если я все равно засыпаю первым, они же меня потом разбудят своим храпом. И когда трое на одного в купе, пускай они храпят там с друг другом, там оркестр придумают, там еще что-то. Ну, было бы классно, на мой взгляд.